Всем доброе утро. Сегодня у нас 4 декабря 2025 год. Вот мы с утра топим камин. Котик очень любит лежать перед огнем. Утром мяукал, не дал мне нормально даже одеться. Надо было сразу же лечь с ним полежать. И что удивительно, если он лежит обычно где-то 10 минут, то тут мы, скажи, чуть ли не полчаса лежали. Ну вот я почувствовала, что очень прохладно, и решила затопить камин. Всем хорошего дня, кто работает, хорошего трудового дня. А мы с котиком пенсионеры. Нам хорошего отдыха. Вот еще найду себе занятие. Надо вязать. Вчера шапку довязала. Всем мира и добра. Всем большой привет от нас с котиком. Мы одни остались. Дочка и сестра уехали в город. Сестра поехала путешествовать в Таллин. Все, пока-пока.